Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Здравствуйте, дедушка. Добрый о, о чем вы беседуете? Ой, обо всем. Сейчас, Сейчас беседовали о лучших городах. Да. Оравский Эмират, о, что лучше, либо Москва. Дубай или Москва. Вот о этом беседу. Совершенно Это странный для меня не разговор, не а, но оно, тем не менее он состоялся сравнили две нефтяные страны, точнее государства? Нет, я просто сказал, что Москва сейчас является, мы с ним говорим, он сначала сказал, вы бед... Я а бедуин, я понимаю, это племена бедуинов, перемещающиеся по пустыне. Какой там, в Оби, Сахаре, я не знаю. Вот. И я говорю, у нас бедуин Савянин, он обустраивает Москву. Москва – это лучший город в мире по благоустройству, по зеленению, выведению предприятий за рамки города, электромобилей, электротранспорта, метро, и старого, старых вещей, которые... Вот это лучший город. А он говорит, а Дубай, я говорю, а Дубай там все новое. Там, там нет старых вещей, которые реставрируют дорогостоящие. Так, что у нас здесь? Топ-10 городов мира. А что вот у, у нас... Лондон, Нью-Йорк, Париж, Москва, Токио, Япония, Дубай, Сингапур, Барселона, Лос-Анджелес и Мадрид. Ну, Москва mm -hmm. не является лучшей, лучшей является Лондон. Второе место Нью-Йорк, Париж, Москва четвертое Дубай шестое место. Вы знаете, вы просто, вы про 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 вы просто про прочли э про наименование про городов. А, а, на, а вы напишите, вы по благоустройству, давайте. по озеленению, по, по загрязнению. Лучшие города вы по города. озеленению. Вы просто мегаполисы перечислили. Лучшие Это города по, по озеленению в мире. Давайте посмотрим с вами. Так, э, зеленый портал заглянул сразу в несколько рейтингов. Определил один из городов, которые завоевали статус самых зеленых. Или эко-френдли с завидным постоянством. Ну смотрим тогда еще и российский какой-то ресурс. Так, что у нас здесь? Не а знаю, мы... вы Копенгаген первый, Амстердам второй, Стокгольм третий, Ванкувер четвертый, пятая Осло, шестой Сан-Франциско, седьмой Рекиаби, восьмой Берлин, девятый Сингапур, десятый Кейптану одиннадцатый Куритибо. Вот этого даже не слышал. А где Москва? А ну, я не могу да. так искать, вы говорите о, о чем, что вы придумали. Найдите мне это. Ну, я не могу найти. Ну что, какого... давайте, какого... давайте я попытаюсь найти. Ссылайтесь лучше на ресурс, на котором вы читаете. я бы с удовольствием. Я просто, я просто я вам говорю, что у нас, как, как бы, я неправильно сформулировал, какой город более приспособлен к жизни людей. И какой город больше, ну что ли, расположен к проживанию, к комфортному к проживанию людей в этом не выходит? Вот так как... Лучшие города по комфорту жизни. Проживание, да. Жизнь. А то вы там сейчас... Давайте. Давайте Лучшие города по цели. комфорту жизни. Посмотрим. Так, 8 лучших городов. О, свежая статистика. Так, Вена первое место, Копенгаген второе место, третье Мельбурна, ну Мельбурн Австралия, соглашусь, город прям супер, четвертый Сидней, вопросов нету, Ванкувер пятый Канада, Цюрих здесь вопросов нету, шестой, седьмой Калгари Канада, а где опять Москва? Опять Москвы нету? Что же такое? Не знаю, не знаю. Ну, так, не, возможно, не, не. вы мне подскажете. Возможно, это какой-то российский. А ну, давайте еще. Нет никакого О, ресурса, нет. Не я это просто это знаю. Ладно, я, это я попытаюсь найти Москву сейчас в топ. А ну, давайте посмотрим, сколько. Топ 100 стран. О, не, слушайте, вообще список всех столиц мира. О, Москва. Москва у нас среди лучших городов по комфорту жизни занимает 167-е место. Ох, ты как. Вена я первая, Тюрих, а Ванкувер, Мюнхен, Окленд, Дюссельдорф, Франкфурт, Копенгаген, Женева, Базель, Сидней. А Москва где-то... Знаете, с кем граничить Москва? Ну, давайте возьмем Москва и есть город... А, Саудовская Аравия, Джедеда, Габон, ли ведет с Габоном вы из Ганы ограничите? Я вас понял. То есть Москва и Габон это одно и то же. Габон, у которого кроме пальм ничего нету, и Москва огромная страна с огромным запасом страна? всего. Не, подождите, вы ошибаетесь. Вы же говорите по поводу того, по поводу комфорта жизни. Вы сказали со... Габон. Комфорт жизни заключается. Габон сказать. А это страна третьего, третьего мира. Я, так, я про... вам столицу, ой, я вам город Габона назвал. Смотрите, как определяется уровень комфорта жизни в городе? Озеленение был... города, чистый воздух, да. э, нету проблем с пробками, э, да. доступная да. жизнь, Страх, то есть пробки, цены, положите. зарплаты. Вот это все вот это да. все сопоставляют и определяют да. города. Москва, какой Москва, первое место. Вопрос, вы о чем, где, где, вы, где вы видели мегаполис без пробок? Вот назовите мегаполис. Дедушка, я не говорю, что нету пробок. Я говорю, что в Габоне пробок намного меньше, чем в Москве. А да, Это определяет да, да. уровень жизни. Потому что в Москве человек с работы дома. Государство, на дом. а не город. В Москве. Государство, габон, в Москве с работы домой человек может доехать в течение там часа полутора. А в том же самом, как этот город назывался, еще раз вам прочту. Габон. Э, так, Мос... Габон, Габон. Габон, Габон это страна. Да. Стра... страна. Либревиль. А в Либревиле человек да. с работы да. домой может доехать за 25 минут. То есть... В дважды Но или в все... трижды быстрее он доезжает домой и это играет роль лучшего города, потому что да, человек да, тратит да, меньше да, жизни, я вопросы, меньше вы времени в, полку, в своей вы жизни и на доезд рано на работу или же домой. Это ж что все. Дидж в Прочитал реально Новости, там сказала что Москва параллель. Сколько у тебя сейчас времени? Сейчас еще не встали. Да. Сейчас будет брат. А ты что, не понимаешь, не понимаешь по часах? Они встали. Куда? Двадцать два восемнадцать. Сколько? Двадцать два восемнадцать. А что, у вас на восемь минут времени отстает? А, по времени не понимаешь на часах, так бы и сказал, что ты mm -hmm. купил и не разобрался еще. Нет, Нет я, я, думал, я, думал, я, думал, я думал больше просто все. Я думал больше просто все. Как это 22.18, что ты несешь? У вас раз время раз. в России отстает на 8 минут? Ну, интересно интересно. Стало. И И нет, в городе Не Владимир 22 часа 19 минут, я правильно понимаю? Время в городе Владимир Россия. В городе Владимир Россия сейчас 22 часа 27 минут. Так у тебя стрелка там почти на 30. Каких еще 19 минут? Что ты несешь? У тебя же там две стрелки вот так вот поровну внизу. Ну, одна, сбо... одна внизу почти по 30, вторая по 22. А сколько тебе лет, слушай? Бля, ну я понимаю, что там дети сейчас, да, те, которые родились там в 2005-2010 году, они типа, они этих часов никогда не видели, и они родились, им родители под елочку положили Apple Watch. Но как ты не можешь понять, у тебя же обычные часы. А ну посмотри еще раз внимательно, сколько часов? 22, 29, Наверное, или ты ошибаешься? Чего? Так сколько часов? Почему полчаса? Полчаса чего. 11. Пол одиннадцатого. <coughs> То есть 22-19 сейчас. Нет, пятнадцать двадцать один. Двадцать у тебя сейчас, да? А сейчас, сейчас уже пошло. Полчаса. Так сколько часов? Двадцать один. У тебя сколько? Девятнадцать. Двадцать два. Тридцать. Ты, наверное, ты употребляешь как утверждение или как э, непонимание того, сколько часов. Не, я сейчас два писал. А сколько у тебя на компьютере написано? 22. У тебя на компьютере написано 22-22. Да, да. А на часах? 22 30. А где время правильно идет? На часах или на компьютере? Yes, а, ты типа время навел по компьютере, правильно? Да. Yeah. То есть сейчас, согласно компьютеру, 20-22, а у тебя время на часах спешит на 8 минут. 22, 22 раз 22. 2. А время на часах спешит на 8 минут у тебя сейчас, да? Или на 9? Что-что? не что? 22, 22, 22 2. раз 2. Нет, так а время у тебя на часах спешит чуть-чуть на 10 минут? Или на 9? 9 или 10? На 5, 5 минут спешит Сколько у тебя сейчас времени на часах? Часа? Да, ну скажи, сколько сейчас? Полчаса. То есть ровно 30 да. минут. Да. А сколько времени у тебя сейчас на компьютере? 22-23. То есть спешат они на 7 минут, не на 5. Ну да. Понял. Ну все, тогда будем прощаться, давай. Я бачив ці приколи в де, типу, задають молоді дітям, яким там зараз по 15 років, які родились там у 2010 році, які ну, цих часів, які висіли там на стіні у кожного, були такі золоті часи, да? Ручні там діда і в баби ніколи їх не бачили. Я раз ви голосуєте і вибираєте себе китайською власть, а ви вже і за американською власті голосуєте. Правильно? Не нужно отказываться от Божьего. Мы же самая великая в России... страна, мы решаем, кто будет где, Кто будет, еще раз? Где. Кто вы? Самая великая страна в мы... мире. Это что, что, что? Нет такого понятия, как великая. Самое большое, а не великая. Ты путаешь даже в русском языке эти понятия. Что такое величие? Что такое величие? Ага. ну, переведи. Очевидные вещи говорят. Что такое величие и что такое большущий? В чем разница между этими словами? Большое – это большое, а великое – это великая это, это, это разные вещи. Россия большая или великая? Она и большая, самая. Большая. О, -о, -о, -о! <г straw> хорош! Аплодисменты! К тому же самая великая. Ура! А теперь, все, мы определили, что Россия самая большущая по территории, правильно? и самая великая. А в чем а она тогда великая? Могучесть. В чем она великая? В оружии. Она самая великая в оружии? Прикинь. О, давайте это посмотрим. Какую статистику мне открыть? А давай, кто может сбить наши на кинжалы? Какая Про. Давай впишем. А какая, какая? ПВО о, может о, сбить кинжалы. Кинжалы я кинжали. Кинжали, Я думал, ты задашь вопрос по поводу сарматов, но сарматы еще не взлетают. Кинжалы. Ой, а что это говорят? Патриот Кто может зб... сбить. Патриот может сбить. А Патриот может Доказано, что? сбить. Да, в каждом случае сбить да, украинское правительство предоставляло э, уламки сбитых ракет кинжалов. Это упала, разбилась, там все взорвалось и они не нашли. Она не сбила Ты, что... Ты хочешь мне сказать, что в момент сбития ракеты полностью вся боевая часть и ее реактивный двигатель взрывается? Доказательство сбития есть? Есть. Доказано. Власти Украины показали фото и видео подтверждение сбития, Доказано. сбития Доказано. кинжала Доказано над смотреть. Киевской областью. Ни одно, ни одной ракеты не Так, сбили. ВСУ сбили кинжал. Смотрим. Фотографии. Одна ракеты. система в мире способна ее Ванечка, Ванечка. Сбитые фотографии вашего кинжала, в Киевской области. Это доказательство. Это... Она, как лежит, упавшая, взорвавшаяся. Это доказательство, Ванечка, Ванечка, вот это, вот это... Ракета, она не взорвалась. Если ты посмотришь внимательно, вот на вот этот снимок. Это не, зар... не взорвавшаяся ракета. Это ракета, которая. Это ракета, которая приземлилась после сбития. Без боевой части. Боевая часть взорвалась в воздухе. Что ты несешь? Бог ты мой. Какие твои доказательства? Я тебе ты попросил доказательства фото фото подтверждения. Я тебе не доказательства, доказательства, фотографии неизвестно чего он мне показал и. А как выглядит э, кинжал? Можешь мне сказать? Ну, я не знаю, это военная Ну ты мне сейчас ничего не доказал. Слушай, вот сейчас, сейчас, не... сейчас, вот ничего. сейчас, подожди, сейчас действительно я переключусь, вот сейчас я утверждаю, я переключаюсь, потому что. Иногда я не вывожу. Когда человеку показываю его ракету, он говорит, что это военная тайна, а Министерство обороны Российской Федерации показывает, как он запу они запускают эти ракеты или как они их устанавливают на военная та тайна, которую показала российская армия. Что ты несешь? Б... Ну где, где вот видно, видно, что именно это это кинжал? Вот, боевая часть и полностью вся ракета, которая. Которую сбил. Лам... Да ты я тебе только кинжал. что показал уламки и ракету, которая там находится в пусковой установке в самолете. И сбитая ракета. Что ты несешь? Загуб сам. Не что возможно сбить вашими патриотами? <свеч> у них <свеч> скорость <свеч> у меньше, чем у ракеты кинжал. Слушай, Он, а набрал. такой вопрос. Ракета кинжал. Она во время удара летит с. Вот, вот по такому. Знаю, как она летит. Или так, же она так, летит так, вот, так так, вот так вот. Так, я не знаю. Они как? Кинжалы в момент удара набирают высоту и спускаются вот по такой траектории вниз. В момент... И эти ракеты можно перехватить благодаря тому, что они приближаются к Земле с вис... высоты. У них скорость большущая, но их можно сбить над Землей. Чужое, Другие да, да. Вот именно вот такие из кадров, Исмакадерные... Можете. Ты мне задаешь вопрос. Смотри, смотри. Место, место... По поводу кинжалов. Я тебе показал кинжал. Я не знаю, как выглядит кинжал. Я не знаю, как он летит. Но это военная тайна. Я тебе показал 4 снимка, где сбитая боевая часть, сбитая основа, где ракету загружают на самолет. Я не знаю, это военная тайна. Не зипного, Все, это давай, типа. Ну, Ты говоришь, что кинжал никто не видел, потому что это военная кинжал. тайна. Я правильно кинжал. понимаю? Кинжал. Я правильно понимаю, что кинжал никто не видел, потому что это военная тайна Российской Федерации. Что он очень И, И его никто никогда не видел. Его никто никогда не видел, правильно? Его никто никогда не видел. Нет. ВКС продемонстрировали ну, ракету Кинжал. Так, ВКС Российской, Федер... ВКС Российской Федерации продемонстрировали ракету Кинжал. В полете было завпечатлено, в полете во время запуска была запечатлена ракета Кинжал. Также есть фотографии со, со снимков с местного аэродрома. Об этом говорят российские ресурсы. Ракета военная тайна, которую никто никогда не видел. Но это публикует ВКС Российской Федерации. При министерстве. Слушай, а военная тайна в чем заключается? В чем заключается военная тайна? Потому, что попали, ее не а если ее увидели вот когда продемонстрировала российская армия? Живем, пожалуйста, живем. Это, это не секрет, секрет ее можно Получается, когда Россия показывает живем, а когда... ты, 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 ты. получается, а? получается, когда российская федерация продемонстрировала ракету, кинжал на земле, она не раскрыла военную тайну, но когда она ее запустила, это была военная тайна. Военная тайна. Это... Не ее внешний, а ее характеристики. Ваня, ты говоришь, что это военная тайна, и эту ракету никто не показывал. Твои слова. Артиристик. Твоя прямая речь Нет. несколько минут назад. Ее никто не видел, это военная тайна. Ее никто не видел в полете, потому что ее невозможно увидеть, да? В полете ее никто не видел, в полете. А в чем заключается. Слушай, а в чем заключается военная тайна? Видели ли ее в полете, или когда Россия ее продемонстрировала? Ее Я ее же, ты говоришь, а при чем здесь ее никто не видел воно, при в полете? Ну, Причем здесь ее никто не видел в полете? Это военная тайна, что ты несешь? Военная тайна ее характеристики. Ты сказал, это военная тайна, ее никто Живем не видел. Ты не, говор... ее ты ее не говорил ворота, о характеристиках. Ты сказал, ты сказал, я не знаю, как выглядит э, ракета-кинжал, потому что это военная тайна. Это Нет, твои слова. Я не знаю. Я не знаю. Я, ее не, видел. я не трачу время собой, Я не знаю, как выглядит э, ракета-кинжал, ракета потому что это военная тайна. Ее никто не видел. Я им показывал фотографии от Министерства обороны Российской Федерации, ВКС, воздушно-космические войска Российской Федерации, где они ее продемонстрировали и не раз.